Папа это, жарит рыбу, семгу, форель. Вот, пожалуйста, да. Здесь у нас корреспонденты вовсю. Исторический момент. Моменто море. 5 лет этого ждали. Вот папа жарит рыбу. Молодец какой. Давай, папулечка, жарь. Ее надо прямо все на углях, Вот мамульчика это икру черноморскую, средиземноморскую намазывает мамульчика, да? Вот она прям костюм под цвет икры. Четко прям. Икра кабачковая, заморская. Икра кабачковая заморская. Валюха икру уже это уминает. Вот она я. Вот мой маникюр красивый, в собственной персоне. А здесь у нас лес, вот он. Это Одинцовский лес. А вот велик на фоне этого леса, Машин, самый крутой велик. Он нас сегодня выручил. Вот такая вот у нас поляна. Такие деревья, все деревья. Такая красота.